С тобой просто невозможно спать. Ты невыносимо храпишь. Ну и что я храплю? Это нисколько не влияет на мое здоровье. Вам не доводилось слышать такие слова от своих домашних? Как и сколько мы спим, от этого зависит, будем мы в последующем иметь депрессию или нет. В то же самое время трудно назвать сон храпящего человека здоровым. Храп и депрессия взаимосвязаны, как выяснил Центр контроля и превентивной медицины в Атланте. Он исследовал 10 тысяч человек, изучая этот вопрос на национальном уровне. А происходит это как следствие остановки дыхания во время сна. Остановка возникает, когда сужаются верхние дыхательные пути, в результате чего дыхательные мышцы работают с трудом. Если у мужчин храп и остановка дыхания приводили к увеличению риска депрессии в 2 раза, то у женщин риск увеличился в 5 раз. Исследование также показало, что если взрослые имеют остановку дыхания и храп 5 или больше ночей в неделю, то это утраивало для обоих, как для мужчин и для женщин, риск. Результат проистекает вследствие эпизодического недостатка получения кислорода для специфических зон нашего мозга. Это и вызывает недостаток полноценного сна и как следствие к депрессии. Храп и остановка дыхания являются симптомом нарушения здорового сна. А встречаются эти нежелательные явления для сна чаще у мужчин, особенно тех, которые имеют избыточный вес, курят, имеют толстую шею и, возможно, имеют более мягкие ткани в области носоглотки. Но в первую очередь, конечно же, избыточный вес. Апостол Павел говорит: «Все мне позволительно, но не все полезно. Все мне позволительно, но ничто не должно обладать мной». Выбирайте здоровый образ жизни, не храпите и не впадайте в депрессию.